А знаешь, ты в каждой моей строке, в каждой маленькой победе, достижении. И от тебя, прежде всего от тебя, самым искренним было, с днем рождения. Ты в моей строке, в моей слезе, в настоящем дне, в моих снах нечаянных. Ты единственная дала имя верное мне, эх, отчаянная. И вкус чая цвета беж татарского с молоком уж давно позабыли мы. И давно остыл без тебя твой дом обескрыленный. Белокурая малышка лет 5 о любви твоей вдруг поведает. По-другому, как встретить тебя в пути, лишь Всевышний, наверное, ведает. Знать отчаянным до отчаяния недалеко, дело тонкое. Пропою тебе, родная, высоко-высоко песню звонкую. Улыбнешься ты, рассмеешься ты, словно реченька. Хотя знаешь ты, как грустна она, моя песенка. От того, что врозь, потому что дождь по следам проталины, все равно дойду, в 100 раз пойму, все на свете правильно. Перевернут мир, значит, будет пир. Всем живым веселье. Быть тобой, любимый, от беды хранимый, меня одно спасет. Старше всех, есть сестры, братья, их растить, о себе забывать. Из колодца набрать водицы, в поле голым нарыть корешки. Где здесь воля в кого-то влюбиться, хоть бы гнилью заполнить кишки. Год спустя в колхоз разнарядках, вон из дома черна полоса. Плачь, не плачь над верховным порядком, только в тыл и валить леса. Кожа в кровь, где кора тонко роста, в твердь ствола прорастает рука. На войне хоть кому не просто, но в занозах крепчает душа. Дальше больше копать траншеи. Ты с родимой сравнялась с землей, в черной жиже стояла по шею, видно, некто стоял над тобой и по всем провожал кругам ада. Чебоксарский военный завод. Там ты делала мины, снаряды. 18-й девушки год. Я такое тебя не знала. Всем ты бабушка, просто Эми. Ты о юности больше молчала, больше руки сказали твои. Твои руки, опухшие руки, до последнего в трении забот. То в муке для любимых внуков, в нитях пряжи, в воде круглый год. По рукам я тебя изучала, по прожилкам читала пути. Ты ж пословицы все повторяла. Жизнь прожить, не поле перейти. Asıl kışın sandı başı,
любимая песня моей бабушки. И каждую весну, когда я вижу бабочек, как она говорила, красного цвета, она сказала: «Кузон, да, доченька, знаешь, что когда ты видишь эту бабочку, значит, у тебя все лето будет очень счастливым». Еще ни разу этот прогноз не был ошибочным, всегда правда. Говоря о бабушке, конечно же, вспоминается детство. И этому периоду, самому прекрасному, наверное, в основном беззаботному, да, хотя, как в предыдущем моем стихотворении было ясно, не у всех детство, к сожалению, было беззаботным, я посвятила довольно много стихотворений, и самые мои первые стихи были именно детские. Вот, рассказывая о себе, поэтический дар во мне раскрылся, так сказать, в полную силу всего несколько лет назад, и первые мои стихи были именно детские. Ах ты, детство мое зеленое, босоногое, по колено трава пологая, одуванчиков нежность пушинок, разноцветных секунд фотоснимок. Обласкай меня, солнышко звонкое, в карамель раскрась руки тонкие, обрисуй вокруг носа веснушки, мы с тобой навсегда подружки. Раз, тихонечко дождик закрапал, значит, кто-то сейчас заплакал. Ничего, он сейчас проплачет и увидит звезду чуть иначе. Будут ярче блистать боковинки, словно склеились все половинки. И красивее этой картины не найти, не сыскать в целом мире. Сон о крылатом слоне. Я видел сон загадочный, как тучный слон вдруг превратился в бабочку с крылами маховыми. И как такое станется, чтоб серый слон стал бабочкой-красавицей в 17 тонн? Летит чудак над морем, вслед тучек караван, и на спине у пташки походный чемодан. И как такое станется, считай, что груза, гиря, да, великан с ней справится, а крошечки погибель. Да, дерзкий дождь по коже не причинит вреда, а крылышек коснется, намокнут, и беда. Парит, и в ус не дует, точнее хоботок, и ждет, когда подует попутный ветерок. Куда его уносит, оправдан ли полет, а вдруг его добросит до места самолет? Какие мчится страны, какие города, уберегут ли странного солнца и луна? Потом уж я проснулся, немного сожалел, как там мой слон загадочный. Надеюсь, долетел. Слон был мечтательным, и потому следующее стихотворение о мечте. Мечта, счастливая страдалица, то и неволится, то и печалится, сейчас смеется, через миг расплачется, наружу рвется, под сердце прячется. Мечта, безмолвная пророчица, о чем печалится, чего ей хочется, в ночи пронзаемо копьем бессонницы, чуть свет спасаемо крылатой конницы. Мечта, безудержная странница, во всем безгрешница, сама красавица. Какой исполнится, пред кем появится, звенит сто звонницей, нельзя отчаяться. Как я мечтала быть актрисой, а может, к лучшему, что не стала. Сидела молча за кулисами и годы цены считала.
А может быть, напротив, примой со сцены я бы навязала. Избирательно придирчиво я роль за ролью примеряла. И режиссеры гордой линии за мной послушные ходили, а я бы так: бросьте, милые, мы эту школу проходили. Они: сыграй нам Лидию Ларину или несчастную давай Офелию. А я бы нервничать всех заставила. Повторяла: не верю я. Только сижу взамен в палате рыбы, хоть и не царская, она кадастровая. Считают многие меня счастливую, не отрицаю, не виновата. Слагаю строки вот для благозвучия. Себе Офелия, себе я Ларина. Когда плакучая, когда летучая, я просто девушка. Я Лиля Сафина. Гордости обточила зубок. Мало гордости. Крепким оказался росток, не без колкости. Гордости источила зубок, нет той гордости. Мокрый уронила платок, безысходности. Гордости источила зубок, как без гордости. Горечью уж вяжет роток, горько с молодости. С утра ругалась вранье, ох, как карала, аж сердце тихое мое затрепетало. По что ругаешь вранье, за что караешь? Ты сердце смелое мое не напугаешь. Знать, что-то ведает оно, не зря карает, что сердце мудрое мое еще не знает. Закрою намертво окно, уж слишком рано, как будто сердцу без того на сердце мало. Хочу зарыться в свитер папы, чтобы обнял, чтобы, как в детстве спящий, меня поднял, поцеловал, чтобы на кроватку сонный меня донес и рассказал по-своему, как жил-был пес. Хочу кроссворды трудные вдвоем решать и вдвое больше папы отгадать. А он бы удивлялся и хвалил, какую умницу на свет родил. Хочу в 20-й раз про Мимино, смеясь, смотреть любимое кино. Хочу с ним по-татарски говорить и также свою родину любить. Хочу о взрослой себе сказать, что не всегда бывает благодать, что в час, когда обидят, невзначай или прицельно. Папа, выручай, я про себя тихонечко шепчу. Так защити же доченьку свою. Эх, папа, если честно, честно, и у самой язык нелестный. А помнишь, как-то ночью перед сном ты прошептал: Кызым, ты эталон. А эталон чего? Не рассказал. И сам о многом папа не узнал. О чем расскажешь? Догорел рассвет, когда тебе всегда полвека
столько лет, когда до солнца долетела птица, и недочитанной осталась тлеть страница. Ты, папа, вырвался из тошнотворной клетки, а я по-прежнему считаю знаки, метки, вновь обходя очередную сетку. Хочу вживленным быть в твою грудную клетку. Не предсказывайте мне потерь, не пророчьте мне нелюбовь. Верно, дикая бродит во мне моих предков татарская кровь. Мне еще с нею жить и стыть, и биение сверять по часам, убаюкивать и будить, заговаривать по голосам. Все впитает она до дна, сок травы и отраву дней, и утопит в себе имена, пропустив через фильтр елей. Не подмешивайте же в кровь вина, дикой горечью мед отдает. Да, во всем лишь моя вина, только пламя не топит лед, только вновь прорастут шипы, дикой розы цветущий гнет, сколько стебель ее не точи, а природа свое возьмет. Не пророчьте же мне потерь, не пророчьте мне нелюбовь. Верно, вольная бродит во мне безнадежно татарская кровь. Я прошу меня выслушать. Я беру паузу. Я море, не осушишь меня сразу. Я прошу меня выслушать без накала. Я достаточно волнами била скалы. Я прошу меня выслушать. Это важно. Сберегла я зыбкий наш кораблик бумажный. Шторм неистовый воистину не потопила. То не я, то вода моя полюбила. Я прошу меня выслушать. Море легче. Может, воду высушишь? Соль навечно. Посвящение красной помаде. Я примеряю тебя реже. Работа, дом. С тобой не дружат, королева. Твой час потом. Оттенки вишни и граната, рубинов жар. Красиво? Да. И приказал: пойдем на бал. Танцуют все, ты в центре зала. Сверлящий взгляд, улыбка в красном приковала. Ты бриллиант. Окончен бал, погасли свечи. Не все равно, когда на донышке искрится твоем бордо. Блеснешь коралловыми слезами, и в добрый путь. Мосты горят, Москва за нами. Стереть, уснуть.
Лишь вчера не мог переплыть, обрывался сердечный такт. Вмиг нечаянно разлюбить вдруг позволил октябрь маг. Лишь вчера утопал в реке, опасаясь осенних дождей, а сегодня идешь налегке, самый мокрый среди людей. Я хочу в тебя верить. Я хочу в тебя верить до скончания эры, без остатка, без меры, без условий и целей. Я хочу в тебя верить против страха потери среди всей пустотени. Я хочу тебе верить. Я хочу в тебя верить, как полоскам на венах, а не в чьи-то измены на бегу или в генах. Я хочу в тебя верить, в твой оскал и улыбку, твоим «да» и запискам, и молчание книгам. Я хочу в тебя верить по касательной ветра до скончания света. Я смогу тебе верить. Ей было до Бога чуть-чуть, до вытянутой руки. Любовь — самый долгий путь, длиннее любой реки. Достигнув терпения дна, измерили чаши вглубь, и стала краснеть цена. Любовь — самый красный путь. До Бога ей было чуть-чуть. Презревший в руках несла любовь, и открыт был путь, и сердце река приняла. Не касается. Вот ты говоришь с человеком, он добрый, легко улыбается. Вдруг спросит, не вздрогнув веком, о том, что его не касается. Ты снова в ладу с человеком, уж больно улыбка нравится. Вдруг лезет к тебе с советом он, опять же, его не касается. Бывают поднимут веки и те, что совсем не нравятся. Хорошие вы человеки, молчите, когда не касается. Но как объяснить человеку, ему же еще больше понравится, что хуже советов нет тех, что сердце ножом касаются. И так будет век за веком. Советский допрос не кончается. Как трудно, друзья, человеку, который в ответ улыбается. Не обижайся, не суди. Она извилиста дорога, и
тварь, рожденную от Бога, в поспешной мысли не длиннее ночь, короче день, все реже солнце проникает, его лучи протянут тень, от нас, от всех она спадает. Разочарованно не пой, ища в обидах упоения, меняется у точек зрения, меняемся и мы с тобой. За миражами пустоты не требуй объяснений пытку, ведь поливать пуста попытка, когда искусственные цветы. Не расщепляя на куски свои догадки и сомнения, принять попробуй и прости его, ее, мое, их мнение. Звенящий колокольчик деликатности не вовремя включает свой сигнал. И вот уже обижен за бестактность, со всех радаров милый друг пропал. Туги на ухо, на язык спесивы, лелеем гордость, как сокровище в плену. И поступаем очень некрасиво, погружены в холодную войну. Рассудит время, обречен арбитр. Растопит нежность глупые сердца, и вот уж ласкою все трещины залитые, извинениям не видать конца, и вот спешим, несем слова прощения, в неведении какое подобрать. Слова, слова, как мало в этом гения, порой бы наложить на рот печать. Пусть в слове все, его коварна воля, я не умею им себя сказать, чтоб с полувзгляда, с полуслова и довольно. Все остальное только воздух сотрясать. Следующее стихотворение мне также очень дорого. Сегодня я была на форуме Москва-Татарстан с участием президента и успешных людей Республики Татарстан. И многие говорили об успехе, как его достичь, какова она формула успеха. Вот. И почему-то мало кто сказал, что на самом деле не в успехе дело, точнее никто не говорил. По-моему, важно найти свое призвание. То, для чего ты был, собственно, создан. А успех – дело сиюминутное и обманчивое. Вот. Важно найти свое призвание и сохранить свое честное имя. Знаешь, однажды все превратится в тлен. И все мои чувства к тебе не в последнюю очередь. Оставить бы частичку себя взамен. И речь не только о будущей дочери. Один построит своим родным дом, древесный и каменный, не в этом суть. Другой подарит читателям том или маленький домик чего-нибудь. Третий растратит себя на власть, завещав всем живым карточную империю. Четвертый отлюбит, изрубит всласть, и к концу авантюры придет потерянно. Пятый спецэффектным разразится кино и будет ступать до конца гордо поднятым. Шестой проращивает из себя пейзажи и про то, чтобы и посмертно остаться непонятым. Седьмой сможет мудро отмерить жизнь, прицениться к ней и так, и эдак. Ты только крепче за такого держись. Ювелирно отрежется, без швов и меток. Знаешь, а ведь все перемелется в тлен. Мысли, чувства, глаза, все по очереди. Только будь добр, оставь после себя взамен свое честное имя во имя Отца, Сына, Дочери.
Как по земной пустыне, кинув земную пожить, и сторонясь жилья, нищенствуют и княжат, нищенствуют и княжат, каторжные княгини, каторжные князья. Это была песня «Дороги», которую исполнял, на мой взгляд, блестящий Николай Караченцев, он тоже светлая память, а музыка Андрея Петрова. Следующее стихотворение называется «Благодарность». В моем городе столько церквей. Есть мечеть не одна, синагога. Отчего же в укрытии ночей продолжаем тревожить Бога? Просим, просим, молитвенный стон разверзает уста навеки, и над всем вроде как есть Он, а внизу из людей человеки. Не устанут уста вопрошать, кто-то больше, а кто-то меньше, а кругом разлита благодать среди тех самых мужчин и женщин. На прохожих с улыбкой смотрю, в каждом вижу чуть-чуть от Бога. Милый Господи, благодарю, что Тебя на земле так много. Я бужу себя, что есть силы, пробуждением вновь спасена, пробудившихся сила России, не разбужено рабство сна. Я бужу и тебя во спасение, будить буду с утра до темна, не дождусь, пока солнце затмение опечатает вечность сна. Разбужу до дождей, до потопа, лейся песни стихов волна. Все надеюсь, что где-то кто-то вдруг очнется в оковах сна. Разбужу до землетрясения, мне сирена недаром дана. Взвейся вихрями стихотворения, прорывайте неволе сна. Всех будить и до самозабвения, до будильного звона конца, до последней цепочки звенья, размыкайтесь же ото сна. Всех будить, разбудить жалею, первый друг у людей — тишина. Я бужу, как могу, как смею, всем разбужено царство сна. Первый снег, он родом из детства. Не забудь потеплее одеться. Ничего, что зима у сердца. Первый снег просто гость из детства. Первый снег, он как хлебный мякиш, свеж, пахуч, а под мышку не спрячешь. Первый снег, словно сахар с солью, море нежности с капелькой крови. Первый снег — это чистая скатерть, первый снег — подвенечное платье. Первый снег, он же тихий саван, всем напомнит свое о главном. Первый снег — это память о доме, белой прописью ляжет по черному. Первый снег — это все по-новому, в каждом вздохе и в каждом слове.
Это новогоднее стихотворение я написала буквально 2 недели назад. А помнишь Новый год, снежинки кругом летали не спеша, и разноцветные картинки на всех открытках и флажках, и Дед Мороз, что выше папы, и снега добрый исполин, и всюду мир волшебный как, и в нем ты дома не один. Такие громкие хлопушки, такие хрупкие шары, и вовсе не игрушки, а драгоценные дары. На елке пряники, конфеты, и все для нас, для детворы. Ах, детство, где ты скатилась в саночках с горы? Мне понравился ноябрь 17-го. В нем природа негромко красива. Он бессолен, как будто сахарный. Вместе с ним я почти счастлива. Столько красок еще не выцветших, чуть припудренных тальком инеем. В листьях кружевых, бисером вышитый, мой ноябрь тобой невидимый. Как следит он за мною пристально из влюбленно-ревнивых кристалликов, больно нежен. Один, единственный, слишком честен, почти кристаллен. Осторожно ступаю, смиряя шаг, вдруг предательски выдаст лед. Я тебя отпускаю, иначе как, а зима неизбежно придет. С декабрем паутинками спустит нить, в звездах снежных прозрачней, ясней. Ох, опутаешь землю, а нам еще жить, хоть укутай во что потеплее. Сейчас я хочу вас возвратить немножечко в весну. Приметы весны не секреты. Они каблучками стучат. Морковь с апельсином одеты, лимонно-медово звенят. Они раздаются повсюду, дыша еле слышно свет. Они так похожи на чудо, которого будто бы нет. Влюбись же весны приметы, улыбкой согрей ее свет, каким бы порывистым ветром небо случайно задет. Покормим птиц. Я слышу близко птичьи трели. Нам так метели надоели, синички на макушке ели, а и даже на пикник. Я ближе уха, неужели они действительно так спели? И, удивившись в самом деле, я к елке той приник. Стоял я тихо, словно призрак, чтобы не спугнуть возможный завтрак, и думал, не сегодня-завтра я так же поступлю. Возьму огурчик, колбаски, 2 перчика куплю болгарских, и вот уже в гостях у сказки, почти в лесном раю. С такой фантазией опасной я свято верю, жизнь прекрасна. Забыл про часики в кармане, про то, что я спешу. Я обнял ствол и улыбнулся, и даже если обманулся, я все равно другим очнулся. Я понял, что живу.
благодарю вас за внимание, и хотелось бы завершить свой вечер одним стихотворением, таким практически ода, которое называется «Магазин нерастраченных чувств». Дамы и господа, внимание! Объявление века! В магазине чувств распродажа специально для человека. Подходите же, не стесняйтесь. Застенчивость нынче не в моде. И скромность, кстати, тоже. Хотя, смотря по погоде. Рассмотрите поближе совесть, не чувства. Ах да, отложим. Хотя, если надо, вату и сахара внутрь подложим. Вкуснее и мягче будет. Не надо? Тогда на правду хотя бы мельком взгляните. Ну да, неприглядно, ладно. Берите же, что захотите. Хотите любви, конфету? Побольше. Вы разобрали. А может, и не было вовсе? А вы сами-то ели? Видали? Я? Нет. Но кто съел, доволен. Всегда дурманен, летает, спешит. Но потом и это проходит со временем. Умирает. Нежности лучше берите, свежее не пожалейте и раздавайте побольше, лечитесь, не болейте. Хотите бесплатного страха для храбрости? Нет, спасибо, сомнений и страхов навалом уже выносить не в силах. Так кто ж страх не с прошлого года, и даже уже не вчерашний, а прямо с печи обжигает, застынет, разумностью станет. Для человека, возможно, полезнее и не бывает. Заманчив, не впечатляет. Не видите разницу? Ладно, специально для вас новинка, французская, настоящая, отчаянным витаминка, кураж. И только сегодня с успехом он выдается. Так, уже интересно, а сколько платить придется? Без малого 2 литра потери крови и пота. Иначе кому охота? Вот-вот, поищи идиота. Куда же? Подождите, а как же упорство? Надежда? Поверьте, цена и таланту равняется в наши дни. А страхи и лень обходите, тревоги печаль не берите, да, стоят они копейки. Но так ли нужны они? Постойте, возьмите радость, а с нею улыбки, бонусы. Получится вовсе недорого, что горсть, что кило, по рублю. Не та упаковка, помилуйте, хотите неупакованной, совсем простой и бесхитростной. Я даром ее подарю, без благодарности даже. Мне б счастья. Нет продажи. И стоит он теперь закрытый, товаров ненужный груз. И вывеска тут же прибита. Магазин нерастраченных чувств. Дорогие друзья, я то, что вы пришли. Я благодарю, я называю Джамиля по отчеству, пианиста. Благодарю Татарский культурный центр за то, что они предоставили этот зал. На самом деле это дорогого стоит. И я рада, что когда-то уже 11 лет назад я приехала в Москву, как говорят, покорять, да? Вот. Ну, что и говорить, где-то были такие амбиции. Ничего, сейчас все гораздо спокойнее. Я сейчас рада, что действительно я нашла то, что мне доставляет не то чтобы радость, в чем я себя органично ощущаю. Вот. И я рада, что сегодня этот вечер прошел в стенах именно Татарского культурного центра, да, в память о моих близких, ушедших и ныне живущих. Вот. И я слово представляю с великой радостью моему другу, я бы даже так сказала, поэту Ахат Газизовичу. Да, это уникальный человек. Хочу сказать, что даже боюсь сказать, во сколько лет вы закончили высшие литературные курсы, да? 76. 76, да. А так
Капитан, да? Капитан первого ранга, да, человек. Вот, моряк во всех смыслах этого слова. Знаком с Анной Ахматовой, маленьким, она его качала на руках. Вот. И рискнул человек, пошел, так сказать, далее развивать свои таланты. Вот. И теперь он да, хочет сказать. Я хочу сказать слово именно сегодня Лилии Сафиной. Мне хочется некоторыми строками великих, ну и своей строчкой, немножко сказать именно в ее адрес. Первое. Когда она говорила о том, что ей близки татарские корни, я сразу вспомнил Беллу Ахатовну Ахмадуллину. Вы понимаете, она вообще наполовину татарка была. Отец ее, Ахат Валеевич Ахмадуллин, настоящий казанский татарин, а мать у нее наполовину русская, наполовину итальянка. Но, тем не менее, в своем первом стихотворении в 1956 году я в литературной газете прочитал такое стихотворение. «Мне скакать, мне в степи озираться, разорять караваны в Англии, незапамятный дух азиатства до сих пор колобродит во мне. Мне знакомы иные мучения, мой шатер одинок, нелюдим. Надо мною восходят мечети полумесяцем белым кривым». И вот когда она именно подчеркнула свою близость к татарской нации, я вот услышал эти строки у Лилии, да, и мне хочется еще вот такими словами великих, маленькими такими строфами сказать. Ведь Борис Пастернак, ну, прямо скажем, это гениальнейший поэт, который писал довольно сложно, но в своих стихах своей жене он писал очень нежно, такими словами. «Иных любить тяжелый крест, а вы прекрасны без избия, и прелести твоей секрет разгадки жизни равносилен». Это Борис Пастернак. А я еще хочу этому стихотворению одного поэта сказать. Из-под тишка любуюсь. Ишь ты, как ты стоишь, как ты глядишь, и как снопами сыплют искры, когда с улыбкой говоришь. Движения ладные, молодые, природа здесь резвилась с вас, и льются волосы черные, волной божественной виясь. Но вдруг, ликуя и волнуясь, отринув явь, отринув грусть, схвачу в охапку, зацелую и от восторга задохнусь. Это Борис Егоров. А теперь вот короткое стихотворение, именно я хочу прочитать в адрес Лилии. Так? Мне кажется, что Божьей ласки вам не надо. И не стесняйтесь быть самой собой, а сладость поэтического сада испейте, но не спутайте с водой. А в нашей жизни ничего не поздно, и к вашему таланту никнут звезды. А что сказать о вашей личной доле? Ваш стих люблю, а вас тем более.